Обложки, обложечки, обложечки. Их можно анимировать, придумывать, заказывать, но мы сегодня будем повторять одну из них, а именно обложку альбома Бандана. Вообще на ютубе есть гайды по повтору этой обложечки, но так делать, ну хуй знает, такое себе. Оригинальную обложку вообще сделали так. Нашли изображение банданы в развернутом виде. Кстати, вот оно, я его тоже нашел. После чего трассировали в иллюстраторе и ебанули текст. Получилось ли красиво? Ну да, хорошая обложечка вышла. Но так как это уже сделали, мы будем изъебываться. На оригинальной обложке вот такой узор. И у него есть название, а именно Пейсли. Пейсли прикольный узор, но не хочется такое же повторять. При желании вы можете спокойно повторить эти узоры или сделать что-то в своей стилистике. Или скачать их с фрипика просто. Но тут мы ебанем нечто более хайповое. Итак, трайблы. Пиздец, как сильно молодежно. Из приложения на компе нам потребуется только и иллюстратор. Но прежде чем его открыть, накидаю на своем супер-пупер готическом скетчбуке нафиг. Тут вообще система такая. Чтобы нам сделать такой узор, в котором каждый угол — это зеркальное отражение другого, мы сначала плюс-минус прикидываем общую композицию, после чего отрисовываем один из углов полностью и просто отражаем его. После того, как наскетчили нужные нам элементы и общую композицию, открываем и иллюстратор. Вы можете сделать это в фотошопе или Procreate, да хоть в блендере, вообще похуй. Тут потребуется невероятная вещь, а именно работа со слоями в иллюстраторе. Просто для удобства на самом деле. На один слой закидываем скетчи, делаем еще один под направляющий и самый последний уже под сам узор. Итак, каким же образом мы будем делать узоры? Нам очень поможет панель Pathfinder. Она позволит баловаться с шейпами по-всякому, исключать их друг из друга, совокуплять их друг с другом и так далее. Потом именно тебе очень понадобится умение пользоваться пером, так как нужно будет отрисовывать фигуры при помощи него. Ну, про заливку и контуру даже объяснять не буду, тут вроде совсем все понятно, да ведь? Да? Для вот таких длинных элементов узора я решил поступить вот так. Мы просто отрисовываем его при помощи кривой и задаем ему толщину нужную толщину, короче. После того, как отрисовали линию, не будем же мы все оставлять шейпами, а ее просто кривой. Поэтому переходим в Objects, Patch, Outline Stroke. После этого действия наши кривые превратились в шейпы с краями, в тех местах, где заканчивалась обводка. Теперь мы сможем их соединить с другими шейпами, но не сможем также легко их редактировать, так что осторожно. А еще используй разные цвета, пока рисуешь это все. Перекрасить ты всегда сможешь, а вот в моменте разные цвета очень помогают разобраться. А вообще поставлю крест нахуй, а хули нет, чего мне сделать, я в подвале живу, я и так закопан. К этим веточкам пририсовываем вот такие шипики, потом мы соединяем это все в один шейп. Бля, заебался что-то. Стой на месте, сука. Иди сюда, блядь. Тойота! Хи-хи-хи-хи. А где враги? Вот смотри, выходишь налево. Мечик, нож. Я всех убил, блядь. Пока что это похоже на очень хуёвую Call of Duty, блядь. Ты мертв. Я жив. А ты видишь, что со мной? Ты по кругу ездишь. Ты в этом уверен? Сейчас я тебе это от первого лица запишу. Вот что это, блядь? Это мой тиммейт. Так, что я там делал? А, бля, 3 дня прошло, ага. Они видос уже 9 месяцев ждали и еще подождут. На узоре не должно быть особо много пустого места, но при этом не должно быть слишком много элементов, чтобы узор было интересно разглядывать, но при этом он не ребил. А если учитывать, что мы делаем типа обложку, то тем более стоит обойтись без супер мелких элементов. Все равно твои слушатели спока хуй что там увидят. Но это не значит, что можно халтурить. Делай качественно, блять, но продуманно и сознанием своего дела. Итак, зеркалим это все дело. Ну проходи, ну давай я пройду. А чтобы было удобнее, сначала объединяем это все в группу. Копируем, зеркалим, объединяем это все в еще одну группу. И также копируем и зеркалим, но по другой оси. Я ебанул 2 версии узора, одну с надписью, другую без. По поводу надписи, вы можете просто скачать любой подходящий шрифт сюда. В оригинальной обложке используется обычный каллиграфический готический шрифтик, который типа написан плоским пером. При большом желании вы сами можете воспользоваться этим же плоским пером и написать нужный текст, после чего перебросить это все в иллюстратор. Но все мы знаем, что ты ленивая жопа и не будешь так заморачиваться. Я просто нашел старенький набросок и въебенил его сюда. Вот и готово. Эту картинку вы можете найти в моем ТГ-канале, а также там много чего интересного. Вообще, много разных соцсетей, интересного, может быть, не очень. А также хотел поблагодарить ребят из студии South Central за помощь в записи и обработке звука. Именно благодаря этим ребятам видос не звучит как фарт-саунд. Ссылочка на них также в описании. Сделал мне не ты засунул жопу банана.